Город к зиме готов, отрапортовали в Белгороднестровском исполкоме. Котельные, жилые фонды ЖО-1, тепловые сети, водопроводные, насосные станции и артезианские скважины подготовили почти на 100%. Жилой фонд ОСББ – канализационные насосы на более чем 80%, сообщил начальник управления жилищно-коммунального хозяйства. В планах провести замену труб теплотрассы на Победе и Энгельса. Предприятие приобрело труд на, на сумму 500 тысяч гривен для замены участка теплотрассы в районе Победы. Также на этом исполкоме городского света мы приняли решение и выделили для Ларнистровского теплокоммунэнерго миллион 300 тысяч, в том числе 100 тысяч на улицу Энгельса, там будет продолжена новая теплотрасса и будут заменены воды, воды канализации и водяная труба. На балансе жо 1 числится 162 дома. Для их обслуживания из местного бюджета на 2014 год выделено 300 тысяч гривен. И еще 179 тысяч для приобретения трактора. Однако купить его не успели, повысились цены, рассказал Виктор Жуковский. Как будут использовать эти деньги, он не уточнил. На данный момент коммунальное предприятие ремонтирует крыши, восстанавливает лифты. 26 подъездов, Установлено 10 металлических дверей с домофонами. И мы запустим лифты по улице Победы 3Б, Победа 8, первый подъезд, Победа 4 и Победа 16. КП «Благоустройство» продолжает ремонт дорог. Уже сделаны участки по улицам Победа, Шапская, Маяковского, Дзержинского, Московская, Пирогова, Тургенева, Первомайская и Шевченко, сообщает начальник УЖКХ. На Солнечной уложили тротуар, обещают начать и на улице Акерман. Однако не все так радужно. 130 квартир в доме по улице молодежной могут остаться без тепла. Дом на балансе ЖЕО начальник ЖЕО Владимир Красовский заверяет, вопрос решается. Планируется шкаф ставить, автономную газовую котельную, или вопрос восстановления той котельной, которая была, там ее потом закрыли, или какой-то альтернативный подвод со стороны теплокоммунистара. Вот, вот один из, из этих вариантов, пока люди обеспечиваются электричеством. Отчитываясь о достижениях и планах, начальник Виктор Жуковский не забыл и тему задолженности населения. По его информации, местные жители должны за коммунальные услуги более 15 миллионов гривен. А такие долги населения могут в свою очередь вызвать трудности и перебои в работе коммунальщиков. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Анатолий Лукинчук, Бесарабия Тв.